еду, постельные деды, на связи слезу. Аминь. Я еще не умею читать, очень плохо умею читать. Знаю, что праздник и стан день рождения Иисуса Христа. Аминь. Утренней зари, в небе звездочка горит, а когда ложусь я спать, ты мигаешь мне опять. Слушай, звездочка, скажи, хорошо на небе жить? Ты пока еще малыш, днем играешь, ночью спишь. Я вроде знаю то, что мама рассказала, но тебе отвечу я, в небе радость вечная. Счастлив, кто туда пошел. Тебя очень хорошо. Звездочка, ты много лет светишь людям на земле. Я задам тебе вопрос. Как родился в Мизисто? О, я помню все отлично. Звезда, моя сестричка, рассказала людям всем, как пришел на Земле. Это было так давно, но я помню эту ночь. Небесно светило, ярче этого светить. И украдкой тише, а стараться вверх смотрели. Пели ангелы чудесно, и забыть мне этой песни. И земные голоса, эски мог слышать сам. Я не звездочка, я мальчик, да еще лет немало. Знаешь, звездочка, обидно, ничего-то я не видел. Ни спасителя, ни неба, ни время тоже не было. Был бы звездочкой, как ты, все бы увидел с высоты. Выше голову, малыш, ведь напрасно ты гости. Ты счастливее ноги вверх, я не ждешь тебя, Христос. Потерпи еще немного, будешь вечно рядом с Богом. Аминь.